У меня серьезная проповедь сегодня, но хорошая проповедь, хорошее слово. Знаете, когда я так говорю, значит серьезно. Потому что сегодня последнее воскресенье, или последнее служение, наверное, вообще. Не, последнее воскресенье месяца призвания. Какой у нас месяц в этом? Как нам обнаружить свое призвание и как нам исполнить его. Вы, конечно, мы уже разобрали и мы знаем, что мы не просто так родились в этом мире. Бог дал нам жизнь, чтобы мы могли исполнить предназначение определенное. Господь, мы просим Тебя, благослови это слово. Помажь Твоего раба свежим елеем, чтобы я не говорил свои мысли сегодня, чтобы эти слова были Твои слова, чтобы я стал, Господь, как передатчик Твои мысли. Я прошу Тебя, восполни нужды людей через эту проповедь сегодня. И дай, Господь, этому слову не остаться неисполненным, чтобы через это слово мы реализовались, мы состоялись и прославили Тебя во имя Иисуса. И весь народ Божий сказал Аминь. Я проповедую сегодня на теме «Роди своего ребенка». Интересно, да? Только что благословили ребенка. И я проповедую на такую тему. Роди. Это нормально по-русски, да? Роди своего ребенка. Give birth to your child. Это Бытие. Откройте, пожалуйста, книга Бытие, 2 глава, 2 стих. Это первая книга Библии. Бытие 2:2. Бытие 2:2. Можно даже с 1 стиха по 3 стихи, чтобы вы могли знать, о чем речь. Бытие, 2 глава, с 1 стиха по 3 стихи. Так совершены небо и земля, и все воинство их. И совершил Бог. Видите, кто совершил земля и небо? Это не человек, Бог. И совершил Бог седьмому дню дела свои. Он закончил дела свои на седьмой день, седьмому дню, которые он делал. И пошил день седьмой от всех дел своих, которые делал. И благословил Бог седьмой день и осветил его, ибо в он тот день пошил от всех дел своих, которые Бог творил и созидал. Бог, согласно этому местописанию, затворил небо и землю в протяжении скольких дней? Хорошо, что он сделал на седьмой день? Отдыхал. Значит, сколько дней он творил небо и земля? 6. Значит, в протяжении 6 дней Бог что делал? Работал. Если он работал 6 дней, а лишь на 7-й день он отдохнул, значит, что-то Бог хочет нам сказать об этом. Слушайте сюда. Бог работал 7 дней. Не просто так. Do you understand Russian? Or do you need an interpreter? No. Good. Я думаю, может проповедник, переводчик нужен. Она говорит, понимает. Значит так. Если Бог работал 6 дней, это имеет какое-то сообщение, информацию и важность для нас. Я сказал, тема моей проповеди «Роди», или как я сказал, «Роди своего ребенка».
Ist Bог, то, что Он работает 6 дней, этим самым Он производил все, что было внутри Него, или в небытие. Он родил их, производил их реальность. Кто мне скажет, что Бог творил первый день? Сотворил первый день. Время, так, это свет и твердь и так далее. Второй день и так далее. То есть второй день Он сотворил еще что-то. Все, что мы видим, Он производил их. Он принес их наяву, действие, в действительность в течение 6 дней. Это все деревья, это все море, это все галактики, это все небеса, это все, что мы можем видеть или не можем видеть. Вы знаете, что то, что мы видим, это даже не 1% того, что Бог творил за 6 дней. Друзья, когда некоторые дилетанты или ученые, пигмеи, стараются доказать наличие или существование Бога, или его, или нет, что Бог есть или нет. Это такой детское шутка. Это такое, это слишком примитивно. Знаете, почему слишком примитивно пытаться доказать Бога, если Он есть или нет? Потому что человек не может даже понять человечество, не только человек, не в состоянии понять самого человека. Человек и человечество не в состоянии понять 10% составных частей Земли, только планета Земля. А вы знаете, что планета Земля из Вселенной вообще ноль. Это как песок, маленький песочек. Песчин. Это как рис, сравнение с весь миром. Земля это как точка в творении. Вообще не обозначается. Слишком маленькая. Кто из вас знает, сколько раз Луны больше Земля? Кто знает, сколько раз? Солнце. Сколько раз Солнце больше Земли? А? Интересно. Кто из вас знает, сколько раз? Хорошо, давайте возьмем галактику. Одну галактику. Вы знаете, сколько у нас галактик? Миллиарды. И вы знаете, сколько один галактика больше Земли? Сколько раз? Миллиарды раз. Только миллионы раз. Только одной галактики. Если одна галактика больше Земли миллионы раз, и галактики все тут в Вселенной, а вы знаете, сколько звезд есть на небе? Вы видите, что много звезд, да? И вы даже не видите ни 1%, никакой процент не видите. И вы знаете, сколько раз звезд, одна звезда больше Земли? Так что Земля и мы вообще никто. Сравнение с Богом. Вообще сравнение с творением, тем более с Богом. Бог, понять Бога для нас, если мы хотим поставить перед собой эту задачу, то мы можем понять Бога не через библиотеку или не через лабораторию. Мы можем понять Бога только через того, сколько себя Он открывает нам. Вы знаете, что если мы возьмем профессора математики и скажем, есть ли здесь профессор математики? Или профессор какой-нибудь? Есть ли профессор или академик или доктор наук? Кто-нибудь в зале здесь? Нету никого такого уранга, да? Нету? Ни академика, ни профессора сегодня в зале нет? Их нету сегодня. Приходят. Хорошо. Если мы говорим, человек профессор,
математики. Вы знаете, что это неправда? Потому что нету такого понятия, как профессор математики. Никто не может быть профессор математики. Это всего лишь один предмет в земле. А если мы возьмем анатомию, если мы возьмем хирургию, если мы возьмем разные предметы, ботанику, если мы возьмем рыболовство, если мы возьмем разные предметы, мы не можем даже все человечество ни один предмет не может изучить до конца. Если мы говорим профессор математики, то мы должны задать себе вопрос, или ему вопрос, какое направление математики? Может быть, он скажет вам алгебра. Если он скажет, что я профессор алгебры, это все равно неправда. Потому что никто не может быть профессор алгебры. Слишком много. Если он говорит, я профессор алгебры, мы должны спросить, какое ответвление, какое направление, какое отделение алгебры. Почему? Потому что если мы соберем все умы, вы смотрели перед Рождеством Иисуса, когда люди свидетельствовали об Иисусе, знаменитые люди, Амосов, или как называется, академик Амосов, он тоже там, он стал верующим после того, как он попал под операцию, это знает. То он тоже не, нормально, но он стал глубоко верующим человеком сейчас. И он тоже сам свидетельствовал. Вот целый институт работает Амосова, да, он специалист по сердцу, да? Вот. Если мы соберем весь мир, допустим, все ученые мира по всем наукам, чтобы только изучать математику, они даже не закончат изучение алгебры, если мы дадим им 1 миллион лет. Это чтобы вы знали. Если мы возьмем анатомию, если мы соберем не только все умы, все профессора мира, чтобы изучать анатомию человека, и мы дадим им 1 миллион лет, они даже не закончат, изучать, может быть, кардиологии или женские болезни. Они не закончат. Одну тему даже не закончат. Или даже изучение глаз не закончат. То есть мир, земля, человек слишком сложный для человеческого ума. Ум человека, это вообще, слава Богу, что он что-то нам дал. Если Бог все это создал, а мы хотим анализировать Бога, это вообще детский сад. Попытайся хотя бы себя разбирать, хотя бы человека. Почему до сих пор люди умирают? Пускай все ученые возьмут и будут анализировать жизнь. Пускай остановят смерть хотя бы. Хотя бы смерть. Вот это простая задача. Решите этот вопрос, потом будем слушать вас по поводу Бога. Или же, почему человек болит? Все профессоры, все человечества, изучите, пожалуйста, этот вопрос. Остановите болезнь, а потом будем слышать вас по поводу Бога. Ерунда! Так что, когда мы говорим о Боге, знаете, что вообще все мы должны с вами что делать? Умолкнуть, сидеть и слушать то, что Он говорит. В отношении Бога одно требуется от нас. Прославлять Его и повиноваться Ему. Все. Если не так, мы ударимся головой в стенки. А это может закончиться шероватой. Ад ждет человека. Потому что мы все равно придем перед судилищем Бога. Те, которые отрицали Бога в прошлом веке, им же пришлось умереть. А Бог скажет, привет, друзья. Это вы там доказывали, что меня нет, да? Добро пожаловать вам на мое судилище. Теперь, чтобы не делать с вами, никакие плачи, никакие крики, никакие вопли уже не помогут. Я уже дал суд. Кто не принимает и не служит мне на земле, тот сам приговорил себе. Я никого не приговаривал в ад. Тот сам себе приговорил ад. Иди
imуществ. Только не на миллион лет, не на миллиард лет, а вообще на вечность. Так что жизнь, которая нам дается здесь на земле, это возможность нам найти, для чего Бог создал нас. Для чего меня создал? Бог есть Бог цели. Ничего не делает без определенной цели. Если Он кого-то создал, Он создал его, чтобы он пришел на землю и исполнил определенные задачи и цели. Скажите кому-то рядом с вами, ты не случайно попал в этот мир, у тебя есть задачи и цели от Бога. Окей. So, я говорю, тема проповеди сегодня «Роди своего ребенка». То, что я называю ребенок или дети, это то предназначение, которое Господь вложил в тебя, которое ты должен выпустить в мир, на свет, для человечества. То, что я называю ребенок, это тот талант, который Господь вложил в вас, который вы должны высвободить, чтобы обогащать ваш мир, обогащать чью-то жизнь. То, что я называю «роди своего ребенка», это те способности, которые у тебя есть, которые ты должен выпустить для мира, чтобы кому-то стало легче жить, чтобы кому-то стало веселее, чтобы кому-то стало здоровым, чтобы кто-то наслаждался жизнью. В каждом из нас посажены, поставлены Богом благословение для мира, таланты, способности и особенно призвание. Бог дал нам все, чтобы мы могли принести жизнь кому-то, улыбку кому-то, радость кому-то. У вас есть, вы носите ребенка внутри вас. Вы носите ребенка внутри вас. Родите ли вы его или нет? Вот в чем вопрос. И о чем я проповедую. И почему я говорю об этом и читал 2 главу Бытие? Потому что сам Бог носил весь мир внутри себя одно время. И то, что мы читали с вами, что 6 дней Бог работал, и в течение этих 6 дней Он сотворил все видимое и невидимое. Почему я говорю, что это Бог родил? Потому что это все были невидимы для нас, они были нематериально видимы, но они были внутри Бога. Это то же самое, как художник. Вот, допустим, дизайн, нашу сцену. Это художник, архитектор. Но сидел и рисовал. Но до того, как он нарисовал этот дизайн, он знал, что ему рисовал. Он имел представление. То есть, эта картина была внутри него. То же самое, все, что мы видим наяву, сначала были у кого-то внутри. Все, что вы видите сегодня, это результат произведения ребенка кого-то, кого он родил. То, что он высвободил для мира. Если вы видите бизнес, это потому что кто-то мечтал об этом бизнесе, имел этот бизнес внутри себя, а потом каким-то образом через труд, через работу высвободил этот бизнес на мир, и мы все наслаждаемся его. Если мы видим здание, даже такой спортивный манеж, это не просто так взялся. Есть автор, архитектор, который видел это здание внутри себя. Он носит это внутри. Таким же образом, друзья, вы носите что-то в себе. И Бог носил весь мир. И все небо. И вся земля. Все видимое нами. И все невидимое нами. Он носил это все внутри себя раньше. И в течение этих 6 дней сотворения Бог рожал,
весвобождал. Все те благословения, все, что мы сейчас видим, небо и земля, он просто это высвобождал из себя наружу. И моя проповедь сегодня, как вам родить своего ребенка, как вам рожать и высвободить то, чем вы беременеете. Как вам высвободить и подарить мир, то, что Бог вложил внутри вас. И я хочу вам сказать, согласно этой второй, Бытие, 2 глава, написано, Бог работал. Вопрос, зачем? Работал 6 дней, на 7-й отдохнул. Слушайте сюда. Бог должен был работать по той простой причине, что Он знал, что Он имеет что-то внутри, он беременный, он знает, он беременный чем-то, он имеет что-то внутри, он держит, он знает, что он содерживает внутри себя много чего, которые нужно сотворить, нужно высвободить для мира. И точно такой же закон для нас. Единственный способ, как нам состояться и высвободить то, что Бог в нас вложил, только через труд или работу. Напишите это важно. Родить своего ребенка, каким образом я могу родить того, что Бог вложил во мне? Через труд, через работу, через то, что Бог сделал. Вот почему Бог, сотворивший небо и землю в течение 6 дней, только 1 день отдыхал. Почему? И о чем это говорит нам? Я хочу ломить эту психологию, которая сейчас царит на Украине, и, к сожалению, тоже в церкви, что можно не работать, а иметь все. Это неправда, это не Божий промысел. Бог создал работу, поэтому Он сам работал. Как это? 6 на 1, если мы возьмем 6 дней и 1, какой больше? Какой 6? 6 к 1. 6 к 1. Если мы будем весить их, мы 6 поставим в одном вес, с одной стороны весе, и 1 с другой стороны весе. Какой из них перевесит другой? 6 перевесит 1. 6 к 1. И в этой рацион, или как это по-английски, ratio, в этой пропорции, то явно выигрывает. Что явно выигрывает? Работа. Это есть пропорция между работой и отдых. Что лучше? Я хочу напишите себе, работа лучше отдыха. Работа лучше отдых. И какой пропорции? Пропорции 6 к 1. Пропорции 6 к 1. Поэтому, если вы не работаете, вы не можете состояться как личность и как человек на земле. Работа есть Божий путь, Божий способ высвободить нас, наши резервы, наши способности, наши дары и таланты, наш ребенок, который мы носим внутри. Работа есть Божий установленный путь, а высвобождение его для благословения других людей. Но многие из нас, вы знаете, что люди говорят сейчас в украинском обществе? Говорят, все работают теперь так низко оплачиваются. Зачем мне идти на работу, где мне буду платить 100 гривен? Значит, вы не поняли ничего. Работа не для зарплаты. Зарплата дается только как компенсация. Однако благословение работы больше,
чем зарплаты. Работа есть Божий установленный метод самореализации в жизни. Поэтому, когда ты работаешь, даже если ты не получаешь за это зарплату, работа благословляет тебя автоматически, труд приносит определенное благословение в твоей жизни, которое не можно описать словами. Вот почему Бог, зная, будучи уверен, что у него есть что-то, что ему дать мир. Бог знает, что у него потенциал внутри. Бог знал, что у него ребенок внутри, который он может родить для всего мира. Он приступил к работе. Тем больше ты работаешь, тем краше, тем лучше станет твоя жизнь. Тем красивее станет твоя жизнь. Аминь. Вы хотите, чтобы я вам доказал это? Можно это доказать. Матфея, 9 глава, 37-38 стихи. У кого есть Библия, можно открыть, посмотреть или писать себе. Матфея, 9 глава. Мы видим Иисуса, который работал. Если бы вы знали режим работы Иисуса, вы бы ужаснулись. Иисус работал днем и вечером и ночью. 9 глава Матфея, 37-38. Тогда говорит ученикам своим: жатва много, а делателей мало. Вот беда. Если одна страна процветает и другая нет, это многое имеет отношение, во многом это имеет отношение к тому, насколько мы ценим работу. Бог говорит, везде есть жатвы много. Жатва есть и в Африке, жатва есть в Европе, жатва есть в Америке. Жатва и духовная жатва, и жатва души, и жатва денег есть везде. Деньги лежат везде. Допустим, один немец приехал к нам, в нашей церкви Борисполя. И ездит по городу, он бизнесмен крупный. И говорит, ой-ой-ой-ой-ой. Едет по дорогу, говорит, как можно заработать в этой стране? Я говорю, что заработать? Тут наоборот нету работы. Посмотрите, мусор. Он смотрит на мусор и говорит, это работа. Он смотрит на деревья и говорит, вот возможность заработать. Он смотрит на улицы и говорит, как можно заработать тут. Он смотрит на дома, он говорит, да, вот бизнесы лежат тут, никто не замешает их. Жатва везде много. Жатвы денег много везде. Жатвы экономики много везде. Жатвы душ много везде. Это Иисус говорил. Жатва много, значит, это факт. Может быть, мы не знаем. Но он говорит, однако жатва много, но мало делателей. Бог ищет делателей. Экономика ищет делателей. Церкви, Бог ищет делателей. Люди нуждаются, люди, которые будут делать. Он говорит, жатвы много везде, но делателей мало. Иисус ищет делателей. Что такое делателей? По-простому можно сказать рабочих. Или трудящихся. И Иисус говорит в 38 стих, итак, молите Господина жатвы, молите Богу, потому что это Он дает всякие жатвы, чтобы выслал делателей на жатву свою. Молите, чтобы Бог послал и поднимал делателей. Люди, которые будут брать и что-то делать. Люди, которые готовы работать за бесплатно. Люди, которые идут на работу, несмотря на то, и не просто, сколько ты мне заплатишь за это, а которые пойдут, чтобы просто выработать и реализовать себя. Во-первых, смотрите сюда. Когда вы работаете, вы высвобождаете то знание, которое у вас есть и лежит. Но когда вы работаете, вы думаете. Когда вы работаете, вы расширяете ваши знания и ваши способности. Когда вы работаете, ваши скрытые потенциалы и способности
знание и так далее, она получает развитие. Это с одной стороны. И когда вы работаете, это без зарплаты еще. Когда вы работаете, вы что-то копаете, вы исследуете что-то, вы чем-то занимаетесь. И этим самым, вот эта почва, которой вы работаете, она открывается вам еще больше. Не только вы открываетесь, но вы еще открываете вот ту направление, ту сферу, где вы работаете, вы еще развиваете это. И вы открываете то, что закрыто, те благословения, которые закрыты в той сфере. Поэтому Иисус работал. И Он говорил, Бог ценит, потому что Иисус есть выражение мнения Бога. Все, что Иисус говорил, это значит, так думает сам Бог. И когда Иисус пришел и говорит своим ученикам, друзья, много было верующих там, но Он знал, что мало было делателей. Он говорит, молитесь, чтобы было делателей, чтобы Бог признал делателей. Делателей – это то, что Богу нужно. Люди, которые будут браться и делать. Люди, которые желают работать. Работа высоко ценится не только на земле, но у Бога. Напишите это себе. Работа ценится у Бога. Почему? Потому что Бог знает, что ты беременен. Без работы ты не можешь высвободить своего ребенка. Без работы ты не можешь высвободить своего ребенка для мира, для восхищения. Поэтому Бог исцеляет нас. Потому что Он хочет, чтобы мы имели здоровье, чтобы мы могли реализовываться. Поэтому Бог дает нам мир и покой в семье и на работе, чтобы мы могли иметь спокойной душой и работать. Человек, который не работает, он ворует. Человек, который не работает, он кушает же. Он кушает то, что заработал его папа, или его мама, или его родственники. Это вор. Потому что в каждом, это воровство, потому что в каждом человеке Бог заложил какие-то услуги. Ребенок, который уходит с утра, играть в футбол, и играть на площадке, на улице, не помогает маме дома, не помогает папе дома, не убирает дом, не выносит ведро, не помогает в кухне и кушает. Он вор. Отец, глава семьи, который уходит из дома, пьет с утра до вечера по программе, своими друзьями в подъезде, не приносит деньги домой, а только полагается, и даже мало того, что он не приносит деньги домой, еще полбеды. Но тебе помогает, делать какие-то домашние дела, делать какие-то хозяйственные дела. Если он ничего не делает, только пьет и разговаривает, болтает, это вор. Почему? Потому что он не умирает. Тот, кто не работает, не должен, это Иисус говорит, 2 Фессалоникийцам. Написано, кто не работает, не должен кушать. Это в Библии написано. Поэтому, если ты не умираешь, ты не работаешь, и ты не умираешь, значит, ты кушаешь. А если ты кушаешь, значит, ты кушаешь чьи-то произведения. Ты живешь за счет кого-то. Это неправда. Бог создал нас, чтобы мы были благословения кому-то другому. И отдыхать мы имеем право только после того, как мы уже отработали и уже устали, и заслуживаем сейчас отдых, чтобы наши организмы не рухнули, но имели передышку. Так что отдых, напишите, это всего лишь передышка для работы. Отдых – это передышка для работы. Вот почему пенсионеры, они заслуженно должны получить пенсии, потому что они отработали свои годы. Вот почему это преступление не платить и не оценивать труд пенсионеров, потому что они заслуженно. Но кто старый и не работал, тот ничего не заслужил. Вот почему они меняют эту систему пенсионный, чтобы каждый имел свое пенсионный счет или что-то такое. Потому что каждый должен получить то, что он отработал. Не просто все одинаково поголовно. Не, нельзя.
Каждый должен получить то, что он сделал. Хотя, однако, в церкви, я думал, не должна быть пенсионеров. В церкви, может быть, люди пожилого возраста, но Библия говорит, что даже мы в старости будем сочнее и свежее, и будем плодовиты даже в старости. Бог это обещает нам. Я, допустим, не собираюсь идти на пенсию. Я буду работать до упора, пока я не перешагну в другой мир. И там продолжу работать. Чудное дело Божие. Короче, отдых это всего лишь остановка, короткая передышка для Божьей работы. Вы понимаете меня? Давайте откроем другое место с вами. Притчи, 14 глава. Притчи 14:23. Притчи 14:23. Очень интересное место Писания. Кто-то нашел? От всякого труда есть прибыль. Алло? Если вы будете работать, у вас будет прибыль. Даже если нету зарплаты, но прибыль лучше, чем зарплаты. Кто из вас знает, что лучше прибыль, чем зарплаты? А? Прибыль лучше, чем зарплаты. Это притчи, 14 глава, 23 стих. От всякого труда есть прибыль. Даже если вы приходите сюда, может быть вы на пенсии, бабушка или дедушка, но вы приходите сюда, помогайте убирать. Есть же люди, которые сюда приходят, помогают убирать, это самое, зал, очистить стулья, готовить, чтобы все могли съесть. Или где-то другое вы ходите, помогаете что-то маленькое делать. Или вы не работаете, но дома вы помогаете дому, по дому, вы что-то делаете дому. Это труд. И Бог говорит, если вы трудитесь, от всякого труда есть прибыль. По-любому, если вы будете трудиться от всей души, от всего сердца, это Божий закон, говорит, никто не может это отменить. Даже если вам не будут платить зарплаты, вам, да, могут не платить зарплаты, но у вас будет прибыль. У вас будет прибыль в своем здоровье. Потому что человек, который не работает, он ничего не делает. И он не знает, что он деградируется вместе. Организмы не сотворены, чтобы человек отдыхал. Человек гибнет и гибает, и разрушает, погибает, разрушает себя постепенно. Вот почему люди, которые прикованы в постели, через какое-то время у них начинается атрофироваться мышцы, да? И не только мышцы, и кости начинают сгибаться. Но они начнут быть скручены, все. Они начнут не работать по полной нагрузке. Если Бог тебе дал физическую силу, или вообще просто тело, вы должны отработать определенную физическую нагрузку каждый день. От каждого труда есть прибыль. Бог сотворил нас, все наша анатомия, все наша система сотворены так, чтобы мы работали. Потому что Бог предусмотрел, чтобы мы могли высвободить все, что Он нам дал. Чтобы мы могли состояться в жизни. Бог знает, что только через труд, только через работу мы можем высвободить и благословить наш мир. И быть благословенным для наших близких. От всякого дела, от всякого труда есть прибыль. От всякого труда есть прибыль. Давайте изменим этот менталитет. Мы не должны ходить на работу только ради зарплаты. Нет, мы должны ходить на работу, потому что мы хотим выполнить определенные задачи, определенные цели исполнять, определенные желания исполнить. То есть вы должны иметь цель. Может быть, вы имеете цель помогать вашей фирме или просто что-то делать. Вы должны иметь творчество, что вы делаете. И когда вы это делаете от всего сердца, будет прибыль. От всякого дела, от всякого труда есть прибыль. Я не говорил, есть зарплата. Потому что прибыль лучше чего?
Поэтому даже если никто вас не предлагает работать, приходите сюда или куда-то кому-то, помогайте бесплатно. Оттуда Бог поможет вам. Грубо говоря, помогите людям найти, где сесть. Да? Помогите им найти место, где сесть. Так дальше. Там написано также, от всякого труда есть прибыль, но вторая часть этого стиха говорит так. А от пустословия, от пустословия только ущерб. Только ущерб. Некоторые из нас, мы любим молиться. Мы пришли в церковь, и мы думаем, раз мы уже пришли в церковь, работать не надо. Зачем? Бог меня спас. Все хорошо. Бог будет меня благословлять. Летай, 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 друг. Летай, летай. А потом кто-то тебя пристрелит. А не дай Бог. Не летай в облаках. Если молитва не обозначает не работать. Потому что Библия говорит, кто не работает, вот это место Писания говорит, от всякого труда есть прибыль, но без работы это пустословие. Если ты молишься без работы, ты издеваешься над собой и над Богом. Молитва неэффективна без работы. Сколько бы ты не молился, пока ты не начнешь прилагать усилия, ничего не выходит. Ты можешь молиться до завтра, от 40 дней поститься и молиться. Пока ты не пойдешь что-то начинать делать в это направление, Бог тебе не поможет. Бог видит труд, работа, как единственный способ, как высвободить, как осуществлять, как заседать, как сотворить вещи, как принести вещи из небытия существованием, как принести вещи и реализовывать вещи. Но зачем тогда мы молимся? А это другое дело. Молитва плюс работа. Если вы работаете и молитесь, это не безлимитное, как это, беспредельного успеха вы можете достичь. Молитва плюс труд, плюс хорошая работа, это беспредельные победы, беспредельного успеха в жизни. Это гарантированный прорыв. Но работа без молитвы, это использование просто своей энергии, изнурение. Потому что вы работаете, вы получаете прибыли какие-то, но вы изнуряете, вы тратитесь, вы закончитесь, вы устанете однажды, вы разрешите. Но когда молитва, еще духовное покрытие есть, Бог защищает вас, то есть, но молитва без труда, без работы, это пустословие, это самообман. Кого-то расстроил. Никто не хлопает, потому что... Потому что мы все хотим молиться и не работать. Чтобы Бог дал чудо. Не, Бог не глупый. Бог не глупый. Бог видит, если ты работаешь или нет. Но есть некоторые, для которых молитва это их служение. Значит, это ваша работа. Вы работаете, значит. Но надо идти куда-то, говорить кому-то, учить кого-то. Это тоже работа. Но просто так сидеть дома, я ищу работу, молюсь. И ты не пишешь заявление никуда. Ты ищешь работу, ты не пишешь работу на заявление, ты не ходишь по учреждениям, ты не ищешь газеты, ты не пишешь, ты не стучишь. Сиди там. Только можно изгнить там. Без труда, без работы, это самообман, пустословие. А также вера без работы. Вера без работы – это смерть. Потому что написано вера без дел – это что? Мертва. Вера без дел обозначает смерть. Так что вы можете говорить, ну я верую, Бог мне даст.
Я верую, что я призван быть апостолом, я стану его. И ты не работаешь. Я верю, что я буду пастором. И ты не работаешь. Это мертвая мечта, мертвый сон просто. Мертва. Я верю, что я буду кем еще? Бизнесменом, миллионером. И ты не работаешь. Это мертво все. От всякого же труда есть прибыль. Вы знаете, 2 года тому назад 80% людей в нашей церкви не работали. Не имели постоянной работы. 80%. Но я надеюсь, что если я сейчас спрошу, сколько останется, давайте не стесняйтесь, давайте будем искренним перед Богом. Я просто статистику хочу знать. Я на ваше лицо не буду смотреть. Кто из нас без работы, не работает? Вы не имеете постоянной место работы. Вы не стесняйтесь, поднимите ваши руки. Сколько процент получается? Машите рукой, чтобы видно. А? 30, да? 30? Меньше. Махните рукой еще раз, спорят. Говорят 30, кто-то говорит меньше. Сколько примерно? 20%. Это уже лучше. Раньше только 20% работал. Сейчас только 20% не работает. Это большая уже разница. Почему? Мы не можем ожидать, что какой-то президент придет и сделает палушку. Мы уже живем в Америке, экономика, деньги. Это от народа зависит. Мы должны идти на работу. Каждый должен свою лепту маленькую, хоть улицу убирать, но свою лепту маленькую надо принести в общество, в развитие, человеческое развитие. Только тогда всем станет легче и лучше. Вы скажете, ну что я могу делать? Никто меня не знает, у меня нет такой. Это ты так думаешь. Может быть, не для страны, но для себя надо что-то сделать хотя бы. Посмотрите, еще одно место Писания такое. 2 Фессалоникийцам, о котором я говорил раньше. Это в Новом Завете. 2 Фессалоникийцам, 3 глава, 6 и 10 стихи. 6 и 10 стихи. 2 Фессалоникийцам. Есть? 3 глава. Интересное место там. 6 стих. Это вообще меня удивило, когда я читал первый раз. 6 стих говорит, завещеваем же вам, братья, именем Господа нашего Иисуса Христа, удаляться от всякого брата, поступающего бесчинно. Удаляться вообще от него. Бог говорит, не дружись безработным. Читайте Библию, читайте, что там написано. Что там написано? Ну, я еще раз прочту. Не дружись, удаляйтесь от безработных. Мужья, я не говорю, удаляйтесь от ваших жен, потому что они сохраняют дом. Это самая лучшая работа. Домашнее хозяйство – это самая ответственная работа. Воспитание детей, ухаживать за дом – это работа. Не об этом мы говорим сейчас. Чтобы вы не сказали, пастор говорит. Шестой стих, давайте посмотрим. Завещаем же вам, братья, именем Господа нашего Иисуса Христа. Это на таком уровне. Удаляться от всякого брата, так называемого брата, поступающего бесчинно. Что такое поступающий бесчинно? Бесчинно это значит, что ты ходишь, кушаешь или живешь за счет других. Не работаешь. На английском там написано от ленивых, конечно. Украинский тоже, да? Поледащу. Да. Те, которые живут по ленивому, нельзя. Бог говорит, что удаляйтесь от них. А мы любим говорить, я же верующий.
Я не хочу в церковь. Это еще не все. Надо принести пользу соседу, ближнему, обществу, Богу. Через труд только можем это делать. У вас есть призвание, но какое бы оно ни было за призвание, даже если Бог сказал, что ты станешь президентом, если ты не будешь работать, ты не станешь никогда в жизни. Если даже сам Бог и ангел появится и скажет, ты будешь профессором, или ты будешь миллионером, и ты не начнешь работать в это направление, никогда и ничего не будет. А многие из вас вы молитесь, Господь, я верю. Верь до конца, все это мертво без работы, без дела. И причем, я вам скажу еще самое интересное. Не только ваша молитва не помогает. Сам Бог прощает с вами, удаляет от вас. Бог удаляется от ленивых людей. Вот почему Он советует нам, своим детям, удаляться от имени Господа Иисуса. Если так говорится, что удалитесь от имени Господа Иисуса, это значит, сам Господь Иисус удаляется от людей, которые живут, как это называется, бесчинно, без работы. Бог удаляется от вас, если вы не трудолюбивый человек. Только труд приводит человек к возвышению. Вы можете посмотреть другое место Писания, притчи 22-29. Работа приносит вас к возвышению. Только через работу человек может подняться в жизни. А вы знаете, что мы молимся, чтобы Бог поднял каждого члена этой церкви, чтобы мы все достигли вершины в Боге, чтобы мы все выпустили свое семя величие. Но семя величия не выпускается без работы. Просто так, молитвой. Нет, надо работать. Только прилежная рука достигает вершину. Только оружие, трудолюбие приносит возвышение в жизни. Притчи 22-29. Написано, видели ты человека проворного в своем деле. Проворный человек в своем деле. Он будет стоять перед царями. Проворный человек будет стоять перед царями. Он не будет стоять перед простыми. Он не будет стоять перед простыми. Если вы работаете и проворны в своем деле, Бог гарантирует вас. Он поднимет вас до велмужи. Он поднимет вас, чтобы поставить вас перед царями земли, перед царями мира сего. Бог вас не оставит внизу. Вы не можете работать от сердца, всей душою. Вы не можете отдаться в работе и быть проворный человек, чтобы быть внизу где-то. Нет, работа возвышает. Напишите. Работа возвышает. Он не будет стоять перед простыми. Если вы работаете Бог, особенно если вы еще работаете с верою, еще больше, если вы еще работаете с молитвою, нет объяснения то, что вы внизу где-то и ничего не достигаете. Не может быть. Бог же жив. Бог-то верит своему слову. Бог говорит, просите, я дам вам. Но если мы не работаем, Он, конечно, не может дать. Но если мы работаем от сердца, но если мы работаем, как некоторые работают, начальник есть, работают. Начальника нет, кому это надо? Мы христиане, Бог-то это видит. Бога не обманешь. Вот почему Библия говорит нам, когда мы что делаем, все, что мы делаем, мы должны делать как для кого? Христиане должны быть лучшие работники везде. Везде, в обществе, мы должны быть самыми лучшими работниками. Я жду такой день, когда правительство Украины, когда все организации Украины, университеты, институты начнут давать нам заказы в церковь. Дайте нам ваших работников, дайте нам ваших людей, потому что они лучше всех работают. Я жду этого дня, это будет. Потому что мы будем работать
добросовестно. И присутствие начальника, и без начальника мы будем приносить царству Божьему славу через наше трудолюбие во имя Иисуса. Аминь. Это Иисус говорит, что если ты так будешь работать, не для лиц, не для людей, но ради Него, то ты не останешься перед простыми, ты будешь стать перед великими. Посмотрите еще притчи. Это Соломон написал притчи. У него такие мысли очень интересные, очень умные мысли. 12 глава, посмотрите. Притчи 12, 24 стих. Двенадцатая глава притчи, 24 стих. Рука прилежных будет господствовать. Видите? Люди, которые господствуют в этом мире, это только люди, которые любят работать. И если вы человек, который любит работать только от 10 до 5, или от 6, 8 часов, регламированный рабочий график. Вы будете всегда там внизу. Люди прилежные, они не смотрят на часы. Они смотрят на то, что нужно делать. Если нужно это делать, я делаю. Они прилежные. Вот что такое прилежные. И Библия говорит, что такие люди, их рука обогатится. Рука прилежной обогащается. Рука прилежной будет господствовать. Рука прилежной будет господствовать. Если вы так будете работать, я гарантирую вам, что Бог возвысит вас, и вы станете начальником, где вы работаете. Потому что Бог говорит, что только люди, которые становятся начальниками, господствуют, то есть начальствуют, это только потому, что они рука прилежная у них. То есть у них нету номерованные рабочие дни. Они работают все время. Если надо работать, если надо делать работу, они это делают. Вот почему они становятся начальниками. Может быть, вы хотите знать, почему я не становлюсь начальником. Я уже сколько работаю, несправедливо, это не в этом дело, друзья. Станьте прилежными. Станьте прилежными, тогда вы увидите, что вы не сможете, закон Божий будет работать для вас. Прилежных рука будет господствовать. Вы можете стать начальниками там, где вы есть. Если вы будете работать, что просто потому что нужно. Потому что вы понимаете почему. Вы знаете, что такое бедный? Бедный или бедность по-гречески. Бедность по-гречески обозначает нет отсутствие производства. Бедный человек – это значит человек, который не производит. Так что это более реальное, это более правильное такое толкование. Так что нищета. Очень часто мы с вами думаем, вот я такой бедный, потому что у меня, если бы у меня были деньги, чего начать бизнес, я бы тоже стал кем-то. А если бы у меня папа был министром при Советском Союзе, я бы тоже, конечно, стал. Это потому что я не член партии. Это потому что я не украинец. Я иностранец, украинцы меня не любят. Это потому что, кто еще они говорят? Мы любим жаловаться. Того у меня нет, этого не хватает у меня. Тут я потерял, тут лучше меня. Мы смотрим, слушайте сюда. Мы жалуемся и любим жаловаться на то, чего у нас нет. Как объяснение для нашей неудачи. Но позвольте мне сказать вам, Бог говорит, прилежность, отсутствие прилежности, вот причина для бедности. Прилежная рука будет господствовать. Притчи 10:4 говорит о том, что прилежная рука обогатится.
a ruka lenive a bidne. Eta desechetiri, da? Eta me budem abagachasa yese me budem prilejne. Prilejnost vov dia naša problema. No, настолько быть прилежным, чтобы махать руку на Бога. Потому что без Божьего благословения ты тоже не продвинешься. Поэтому молитва плюс труд плюс молитву плюс веру, это твой гарантированный регламент для успеха. Гарантированный. Проблема разница между два человека. Поднимитесь сюда ко мне. Два человека, быстренько, поднимитесь. Два человека. Я еще закончу быстренько. Скажем, это человек миллионер, а это человек нормальный. Смотрите сюда. Он будет говорить, это ему повезло в жизни. Или у него, наверное, родственники какие-то были. Кто-то, наверное, ему помогал. А этот говорит, но истина в чем заключается? Смотрите сюда внимательно. Истина в том, что у всех достаточно ресурсов, чтобы быть обеспечены или жить в достатке в этом мире. У всех. Бог еще никого не родил и не дал рождению без закрытия способности внутри него. У тебя достаточно ресурсов, чтобы обогатиться, как он. У тебя достаточно ресурсов, чтобы обогатиться, как он. Какие? У меня нету связи, нету родителей, нету даже папы, нету мамы, нету родственников. У меня тоже. Я приехал сюда, вообще никого. У меня нету связи, нету денег, у тебя и не надо все это. Тебе только надо все то, что Бог вложил в тебя. У тебя есть глаза, ты можешь обогащаться. Надо видеть. У тебя есть рука, ты можешь обогатиться. Надо быть прилежным, потому что рука прилежным будет господствовать. У тебя есть ноги, у тебя нет проблем. У тебя ты говоришь по-русски. И я не говорю по-русски нормально, я все равно что-то получается у меня. Тем более ты говоришь нормально, у тебя что-то получается. У вас, у всех нас это самое, масса возможностей состояться. Мы все можем, у нас все, что каждому надо, чтобы состояться, Богом уже дан ему. Только один говорит, у меня того нет. Нет связи, нет знакомых, нет денег, нет образования, нет того. И у него тоже всего этого нет. Но что есть? Голова есть, у всех есть голова. Руки есть, у всех есть руки. Ноги есть, у всех есть нога. Язык есть, у всех есть язык. Говорит, все могут говорить. Уши есть, слышит. Кто-то проходит мимо мусорник, и говорит, мусорник, не видит. А кто-то проходит мимо мусорника и говорит, давай я начну это убирать. Если я это буду убирать для соседей, наверное, они обрадуются. Начинает убирать для соседей, и соседи начали его поддерживать. Спасибо, что вы это делали. Деньги предлагают. Бизнес построить из-за этого. У всех есть глаза, но не все видят. Так что бедность, определение бедность, напишите, это отсутствие продовольствия, производства, продуктивности, да, продуктивности. Если вы будете продуктивны, продуктивность, это не обозначает товары выпускать. Продуктивность обозначает выпускать себя, то есть производить из себя, из того, что Бог вложил в тебя, родить своего ребенка, давать рождение то, что у тебя закрыто внутри. Производство, но производительности. А бедность, нищета,
отсутствие человек не думает, не делает ничего, просто ждет, чтобы свалится вдруг с неба, что-то свалится. Вдруг коммунисты вернутся и будут давать квартиры бесплатно. Но что они еще делали? На отдых отправляли, да? Да. Море отправлять. Забудь, коммунизм уже прошел навсегда. Не мечтай, начни работать. Не нравится это дело, да? Рука прилежная обогащается. Роди своего ребенка. Способ Божий, который Он дал нам, чтобы производить рождение, чтобы дать ребенка, чтобы производить в жизни то, что Он вложил в нас, это труд. Только через труд мы можем состояться, только через труд мы можем господствовать в этом мире, только через труд Бог говорит, мы можем стать перед вельможами, царями. А тот, кто ведет себя бесчинно, написано, вообще убегает от него. Все должны работать. Если сам Бог работал 6 дней, и только один работал. И Иисус говорит, мой Отец работает до ныне, и я потому работаю, то кто вы такой, чтобы не работать? Иисус работает, потому что Отец работает до ныне. Он говорит, я должен работать. Бог сам работает, который создал тебя. Кто ты такой, чтобы не работать? Ты хочешь деградироваться в жизни. Без работы это деградирование. У меня был какой-то водитель, говорил он, Сережа, есть? Который меня водит сейчас. Нету, да? Так, кто-то здесь, есть ли кто-нибудь здесь, который... Он мне рассказывал, что когда он не работал, он говорит, ну ты чувствуешь себя ужасно. Как это человек. Рука есть, нога есть, голова есть на месте, ты не работаешь, ты просто просыпаешься, не знаешь, куда деваться. Это издевательство не работать. Хоть куда-то иди бесплатно послужи. Хоть кому-то идти помогать, родственнику, друзья или кому-то. Просто говорю, я буду приходить бесплатно тебе помогать. Вот сколько служений у нас. 40 служений, где люди приносят служение Богу и бесплатно служат, и оттуда Бог помогает им. Сегодня я смотрю по телевизору одного брата, наркоман. Представляете, наркоманы приходят сюда и состоятся. А вы не были ни наркоманом, ни алкоголиком, и вы не работаете, ничего не делаете, вы не состоитесь. Как это понять? Наркоман забитый человек в тюрьму, только что выпустил. Мы его спасаем. Он становится человеком, он становится директором фирмы. А вы, ну как это понять? Ну, надо только принять серьезное решение. С Божьей помощью все возможно нам. С Божьей помощью мы все можем состояться. С Божьей помощью Бог поднимет нас. С Божьей помощью мы найдем выход. Мы найдем возможности везде. Бандиты, которые не учились, ничего, ни школы не закончили, приходят сюда, бросают грязные дела и начинают что-то делать. Бог поднимает их. Тем более у вас только начните мыслить правильно. И желание надо работать, надо действовать. Вера без дел мертва. Пока вы не начнете стучать, пока вы не начнете ходить, пока вы не начнете работать, ничего не будет. Вот, подойди сюда. Да. Сколько лет ты был наркоманом? Вот, человек, взрослый человек, 50 лет. Он 28 мясных колоса. 28? 28. 28. Теперь он выпускник института. После того, как он пришел сюда. Теперь... Теперь он работает, правильно? Yes, да. Теперь у меня, значит, бизнес, я делаю для церкви футболки. Вот эти вот. Делает футболки, создал свой бизнес. Аллилуйя! Да. Женился, все восстановилось. Спасибо, будьте благословены. Много таких примеров. Парень пришел, он был бомжи вообще. Приходил к нам в столовую кушать бесплатно. Теперь он работает. Он лидер теперь. Алло, если только мы будем делать что-то. И поэтому Иисус говорит, мне не нужны членов церкви. Иисус говорит, мне не нужны
приходжал в церкви, молитесь господин жертвы, чтобы он весла делателей. Богу нужно только делателей. Он говорит, не молитесь за членов, не молитесь за прихожан, молитесь за кого? Делателей, рабочие, люди, которые будут брать инициативы, люди, которые видят страдающие массы, люди, которые идут и помогают им, люди, которые видят больных раком, идут, помогают им, люди, которые видят пожилых людей, которые пропадают, умирают, идет, помогает им, люди, которые видят алкоголиков, идет, вытаскивает их. Вот наше призвание, мы должны делать что-то, чтобы кому-то стало легче, вот бесплатно, но Бог сам воздаст нам свое время. Спасибо вам. Дима, чего ты поднял руку? Ты ответишь, что сказал? То есть все возможности есть. Допустим, сейчас кто в курсе, что мы делаем систему 12. Система 12, кто не в курсе, чтобы мы объяснили вам, если кто-нибудь кто не знает. Это то, что Иисус делал. Вы помните, что у Иисуса было 12 учеников? Я хочу сейчас дать вам подсказку. Как вы все можете состояться через систему 12. Вы все абсолютно можете состояться. И как вам набрать свои 12. Иисус набрал 12 человек, воспитывал их, делился с ними словом, помогал им, учил их, сам учился у Бога, и сам учился сам, и делился то, что он пробил с другими людьми. И с этого Иисус стал самым великим человеком в истории до сих пор. И он говорит, идите, научите все народы. То, что я вас научил, он сказал ученикам своим, идите и научите. И вы знаете результат? Очевидно. Благодаря системе учеников Иисуса, ученичества, которое Иисус дал своим людям, мы все пришли к Иисусу сегодня. Мы все христиане. Система учеников – это то, что Иисус сказал, идите, делайте учеников, все народов. Что туда входит? Это значит, каждый из нас, каждый член нашей церкви ходит и входит под кем-то, под каким-то лидером. Допустим, я старший пастор, есть у меня свои 12, они все пасторы, так под ними есть тоже свои 12, которые каждый берет свой, кого он может выбирать, или под кем он может находиться. И мы находим, мы евангелизируем, очень часто мы берем людей, те, которые каются к нам, так? Но сейчас, допустим, не кого брать, потому что шантаж за людей, да? Но как можно набрать 12 в течение одного дня? Напишите, как мне состояться, набрать свои 12 и еще подняться, стать кем-то в течение одного дня. Допустим, когда я рассказывал об этом в Иисусе Навине, один брат пошел по своим квартирам. Знаете, не только это, другие тоже делали. Он говорит, ну действительно, он полковник сам армии. Ну, вы знаете, как эти военные разочарованные, они разбитые, он уволился с армии, но не состоялся. Ну, жизнь так, депрессия. И он говорит, Бог же меня спас. Я пойду, расскажу другим, что Бог сделал для моей жизни. И он пошел, в течение одного дня, он прошел свой подъезд, ну, 9 этажей или сколько этажей у него. Он прошел, просто предлагая им газету и рассказывая им, что Бог сделал для него. Вы знаете, что Бог сделал? В течение одного дня он 8 человек набрал. А потом другой подъезд и набрал 12. Один день. Он говорит, они все люди жаждут. Люди ищут истины, люди ищут помощи, люди хотят избавления, они не знают, куда идти. А если вы приглашаете их в церковь, зачем в церковь? Они не хотят идти в церковь, потому что церковь, люди боятся секты какие-то, вы знаете, яговисты ходят, мормоны какие-то ходят, секты же масса, и люди боятся. А вы просто помогаете людям, не обязательно нам привести людей к нам в церковь, просто помогайте, работайте с людьми, помогайте людям, этим самым вы состоитесь, и они найдут радость, счастье. Я вам скажу, деньги – это не самая лучшая прибыль в мире. Самая лучшая прибыль, я знаю, это дать людям счастье и радость.
то, что я делаю, это самый лучший прибыль. Для меня я самый богатый человек. Потому что я знаю, как сделать людьми счастливыми. Я знаю Библию. Вы это тоже знаете Библию. Даже то, что мы учим здесь, если вы будете это рассказывать вашим соседям, вы станете героем вашего подъезда там. Вы станете проповедником вашего дома. Расскажите им, если они хотят, пускай приходят в церковь, хотя бы раз в неделю, соберите их и проводите с ними занятия. Вы же приходите сюда, вы не знаете, что сказать. Мы будем учить вас, и вы учите других. Ваш лидер будет учить вас. Короче, в один день он набрал 12, а потом на второй день он пошел в сберкасса. И просто стоял в очереди, пока стоял в очереди, раздавал газеты и рассказывал, посмотрите, я был военнослужащим. У меня жизнь полностью распалась. Люди же все имеют проблемы. Он рассказывал об этих свидетельствах, что в нашей церкви, куда я попал, люди исцеляются от рака, от спида исцеляются люди, от рака, вы же слушали, сегодня были свидетельства, от рака люди исцеляются без проблем. От спида, само собой, от алкоголя, Бог же живой, но люди это не знают. И, короче, еще в сберкассе он набрал еще 8 человек. И в тот же самый день пошел в свой магазин Универсам. И набрал там 12 человек. Сам директор говорит, что приходите, будете рассказывать нам. Причем и там по подъездам, Универсам и Бесказам, он хотел приходить к ним раз в неделю учить. А они сказали, каждый день приходите и учите. Люди хотят знать истину. Люди нуждаются в просвете какой-то. У кого нету родственников, у кого проблема, болезни или что. У всех есть проблемы, но люди не знают, куда деться. Иногда мне плакать хочется. Я же здесь в Киеве. Я не могу понять, почему люди должны умирать от рака, пока мы здесь, как церковь. Мы же знаем, что запросто Бог может понять их. Я не понимаю, почему люди могут умереть наркомана, пока мы здесь в Киеве. Мы же здесь, мы знаем, как избавить их. Я не знаю, почему люди могут быть, семья может распадаться, разводиться на почве алкоголя или на почве неверности. Мы же здесь, мы знаем, что Библия говорит. Мы имеем Библию, мы можем помочь им. Но люди это не знают, в чем проблема? Если они видят нас по телевизору, они думают, эти заезжие проповедники, они это заманит на себе. Но люди не понимают. Знаете, что коммунизм делал все эти годы? Просто нам, мы ведь сами украинцы, я не украинец, я уеду, может быть, кто его знает. Но вы же заинтересованы поднять народ, своих людей, своего земляка, рассказать им, пускай у них тоже будет улыбка, пускай у них тоже будет радость, как у нас здесь. Представляете, люди попадаются сюда и думают, либо эти люди не нормальны. Как они могут радоваться? Люди уже не могут радоваться без этого дела, понимаете? Но мы это имеем источник жизни. Поэтому я предлагаю вам, это первый пункт. Кто хочет набрать свои 12, это запросто. После работы просто подходите, познакомьтесь. Я ваш сосед. Со второго этажа, с первого этажа. Я хочу помочь вам. Давайте будем собираться. Вы приходите ко мне или я к вам. Просто буду рассказывать вам, какие чудеса Бог делает. И все. Оттуда они покаются. Буду крещены Духом Святым. Если вам стыдно, возьмите еще кого-то из церкви с собой. И они будут благодарны вам. Кто из вас благодарен, что вам рассказали о церкви, что вы попали сюда? Видите? Все мы благодарны. Я лично... Я готов отдать от $1 миллион. У меня нет, к сожалению, но от свою жизнь за человека, который меня привел к Богу. Для меня, кроме своей жены, это человек самый ценный в моей жизни. Самый ценный. Это моя сестра родная, старшая. Это самый ценный в моей жизни. Потому что если бы она меня не привела, где бы я не был, я не знал. Я бы не мог помочь стольким людям. Видите, потому что один человек спасся, видите, результат какой. Вы не знаете, какая судьба ждет тех, кого вы спасетесь. Спасете. Может быть, я бы уже давно умер, если бы я не знал Бога, который отвечает на молитвы. Вот это он рассказывал сегодня по телевизору. Как его зовут? Виталий.
Его уже, он уже отел, он уже поставил крест на себе. Мама говорила, жена говорила, они говорили, что все, уже выписали его, что уже все. А он сейчас директор линии доверия. И сейчас, в прошлом году он свидетельствовал, в прошлой неделе, 9000 человек его фирма обслуживала в прошлом году. 9000 человек. 9000 человек. Наркоман, который уже лишился 2 раза Павлова. 2 раза Павлова лишился. Теперь он дает людям жизнь. Как это понять? Есть живой Бог на небе. Поймите, друзья, если вы уже пришли к Богу, если вы серьезны с Богом, вы уверовали, и вы будете жить по этому Библию, и жить, как мы говорим, работать, иметь правильное сердце. Если семя величие вас, вы можете состояться. Надо верить в Бога, молиться Ему, жить по вере провозглашать то, что у вас будет, жить молитвенной жизнью, и работать, как будто ваша жизнь вся зависит от этого. И не может быть такого, чтобы вы не стали перед вельможами мира сего. Но с маленького это начинается. Если мы начнем хотя бы абсолютно служить 12 человек, это уже что-то. Это первый способ, как мы можем набрать свои 12. Второй способ. Есть некоторые люди в нашей церкви, которые тоже это практиковали. Семейные пары. Они ходят по своим супружествам на всю жизнь. Люди, которые уже были на грани развода раньше. И Бог, они пришли в церковь, Бог восстановил их. Они ходят сейчас по домам, по их домам. И в один день только они набирают 6 пар, 12 человек. И все. За день. Вы знаете, что они делают? Мы с мужем, вы знаете, как мы жили раньше? Мы дрались, мы бутылки летали, кастрюли, плавали по квартире. Теперь Бог изменил нашу жизнь. Приходите к нам на чай пить. Короче, через чай пить, напишите. Через чай пить. Вы можете набрать свои 12 через чай пить. Именно неверующие. Не надо ждать, чтобы верующие пришли к вам. Это иллюзия. Идите. Иисус не шел к фарисеям и книжникам, чтобы они последовали за ним. Иисус шел к тем, у кого проблема. Идите к людям, у кого проблемы. Помогайте людям. А если вы будете искать только богатых, чтобы у него машина была, чтобы у него была состоятельность, он вас даже не послушает. Но когда вы будете служить нуждающимся и искренне, на самом деле, тогда Бог приведет к вам людей, которые состоятельны и которые в состоянии помочь вам. Вы понимаете, в чем логика? Потому что всякой работе есть прибыль. Вы понимаете, да? Когда люди увидят результаты, что Бог слышит ваши молитвы, они сами будут голосовать, они сами будут поднимать руки, чтобы вам помочь и все делать. То есть устраивайте чайпитие у себя дома. Просто приглашайте их. Один раз не придет, второй раз не придет, но третий раз придет. Но вы пригласите 20, может 10 придет. Опять 20 пригласите, но 10 придет опять. У вас будет больше 12. Так вы можете иметь свои ученики, как Иисус. Вы сами учите у кого, и вы сами наставляете их. А потом, все, что они придут в церковь, это уже попозже. Приведите их покаяние дома, помолитесь за них за крещение дома. Они будут расти, и вы будете радоваться вашим успехом. То, что другие каются. Третий способ, как можно это делать. Разносить газеты наши. Свидетельствуйте с вами то, что Бог делает. Людям, в общественных местах, возле вашего дома, где вы живете. Продовольственные магазины, универмаг. Люди, которые вас знают. Они же вас знают. Это не что-то, это не то, что негры какой-то пришел. А говорю, негры не пойду. Но вас же знают. Просто разносите им, говорите, если вы хотите, я могу приходить сюда, проводить с вами во время перерыва. 30 минут хватит. Уроки. И вы берете уроки, занятия домашних групп. У нас есть здесь учение. Вы возьмите или конспект, ваш конспект, возьмите одну какую-то тему. Рассказывайте им. Они обрадуются. Если у кого болезнь, помолитесь за них.
Если у кого-то проблемы, скажите им, я знаю, кто вам поможет. Я помогу вам. Есть церковь, которая помогает всем бесплатно. И Украина преобразится. Украинцы будут самыми радостные люди на улице. А сейчас тяжело ходить по улицам. Если я хожу по улице сейчас, и я вижу человека, кто улыбается, вы знаете, что я делаю? Я подхожу к ним. Потому что я знаю, что они уже побили в церковь. Серьезно. И так 90% так получается. Либо они меня знают уже, либо они ходят какую-то другую церковь, но это верующие люди. Вера возродит нацию. Поймите это, друзья. Четвертый пункт. Потому что, вы знаете, даже я планирую, что я планирую делать. Я планирую, чтобы со временем мы вообще прекратили говорить по телевизору, прекратили делать газеты. Вы знаете почему? Потому что люди неправильно понимают. Очень часто люди думают, что мы навязываемся. Значит, что-то, какие-то, наверное, что-то у них интересы там есть. Представляете? Они не знают, что это мы, бедные люди, собираем наши копейки, оплачиваем телевизионные передачи. Они это не понимают. Но когда мы пойдем сами рассказать, они тогда знают. Они наши жизни уже видели. То есть это уже не нужно будет так убеждать. Они знают, что мы хотим помочь им, нам ничего от них не надо. Но пока что надо выступать по телевизору. Пока что надо печатать газеты. Но со временем, надо просто, когда мы поймем, что мы все несем ответственность за ближнего. Это первая заповедь, возлюби ближнего, как самого себя. Когда вся церковь это поймет, не только пастор Сандей здесь кричит, идите, а если мы поймем, что мы несем ответственность за свою страну, за своего соседа, перед Богом, за ближнего, тогда легче вообще будет сделать людей счастливыми и возродить нас. Просто. Люди сами будут счастливыми. Вы знаете, сколько у меня заявлений, вызовов, чтобы молиться за тех, у кого раковый больник. На этой неделе за один раковый больник, я не знаю, сколько я уже ездил, молился. Люди безнадежные больные. Больницы отказываются от людей, а я плачу, я говорю, Боже мой, неужели люди не знают, что есть Бог на свете, который может это делать бесплатно, просто? Сколько людей здесь, которые Бог исцелил либо от рака, либо от неизлечимых каких-то болезней? Поднимите вашу руку. Видите, помашите вашей рукой нам. Видите, раковые больные. Видите, сколько из них бывшие смертники сидят. Видите? Больницы отказываются, они попадаются сюда, и Бог делает чудо. Но люди-то это не знают. И зачем я? Почему я должен ходить? Вы это тоже уже знаете Бога. Вы сами ходите. Бог говорит, что верующие возложите руки на больных, и что будет? Так что не надо, чтобы это пастор Сандей делал. Четвертый пункт. Как мы можем набрать свою 12 учеников в течение одного дня. А это одна сестра так делала. В течение, она написала своей рукой, у нее нет компьютера и нет машинки, она написала одну страницу свое свидетельство, ее адрес, телефон, и говорит, если у вас депрессия, если у вас какая-то проблема, семейная проблема, развод или что, но я была такая-то, вы меня знаете, я живу в таком-то доме, мой телефон, я хочу помочь вам, Бог меня помог, я знаю выход. И бесплатно. Вы знаете что? Она говорит, я не могла выйти на работу. Звонки. Она только на почту, дама положила это по каждому квартире, и она набрала 2 группы 12 сразу. И что люди делают. Следующее, что можно еще делать. Это, может быть, у вас есть люди, родственники или друзья, за кого вы переживаете. Или кого вы видите свои потенциальные 12. Просто напишите их список, молитесь за них, просто молитесь с пастором за них, за каждого из них. Конечно, прежде чем ходить по квартирам, надо тоже молиться.
Прежде чем ходить по универмагам, надо тоже молиться. Это все делается через молитву.